І вітання з вами. Програма нова адреса. Сьогодні ми спробуємо орендувати трикімнатну квартиру в центральній частині Києва. Нагадаю, партнер програми агентство нерухомості Парклейн. Три об'єкти, але тільки один з них буде орендований. Або не буде. Завдання експерта презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його орендувати. Завдання героя протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання орендувати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392-22-22. Будемо знайомитись. Ольга 31 рік, домогосподарка, дружина чиновника. Планує орендувати квартиру у центральній частині столиці. Допомагати у пошуках житла буде агентство нерухомості Парклейн в особі експерта Олександра Корчана. У ролі модератора виступатиму я, Василь Звірів. Яким свое майбутнє тимчасове житло бачить пані Ольга? В этом году наш сын пойдет в школу, и мы с мужем хотим переехать в трехкомнатную квартиру с хорошим ремонтом в новом доме и где-то в центре города, потому что там хорошие школы, и я вообще люблю эти районы. Желательно, чтобы стиль и дизайн был современный, так как я не сторонница классического направления. Вот, поэтому хотелось бы подобрать что-то интересное. Експерт запропонував Ользі кілька варіантів помешкань, з яких для подальшого огляду вона обрала наступні. Мені нравиться квартира, які ви подобрали, і хотілося б посіти на щорса, на Жилянській і на воложський. Замічайний, давайте перевіримо наскільки він вдалий. Вирушаємо на об'єкт номер один. Трикімнатна квартира на 12-му поверсі 26 поверхівки, що стоїть за адресою вулиця Щорса, 32 г, загальна площа 114 квадратних метрів, висота стелі 3 метри. Авторський проект, дизайн у стилі Модерн, шафи купе, гардеробна, кондиціонери, підігрів підлоги, джакузі, сауна, охорона, орендна вартість 30 з половиною тисяч гривень на місяць з ціною оренди паркомісця, включно. Ми знаходимося в гостинної частині першої квартири, яку ви вибрали. Ви обратили внимание, що це новий дом, кирпічний. Олександр Корчан, експерт агентства нерухомості Парклейн. Його захоплення, туристичні подорожі, дайвінг, мотоспорт. Обожнює родину. Любить свою роботу, що приносить не лише моральну, а й матеріальну винагороду за укладені зусилля. И уже с самых первых метров вы обратите внимание, что ремонт сделан очень качественно. Здесь явно видна работа дизайнера, то есть очень много света, приятные мягкие тона, декоративное оформление. Использован э, декоративный камень, и вы видите большой вместительный шкаф-купе до верхней двери. Мне очень нравится, большое пространство, теплый цвет, вообще я обожаю пастельные тона. И действительно чувствуется вкус, я люблю, когда есть стиль, когда люди создают что-то интересное. И мне нравятся эти картины, они дополняют друг друга. И их обрабление зеркал прекрасно гармонирует со шкафом купе. Давайте будем продолжать. Вот же гостевая зона квартиры, находится сразу правой нас. Мы перешли в зону гостевую, которая разделена на две части. Это кухня непосредственно и Гостевой диван с большим плазменным телевизором. Хочу обратить ваше внимание на необычное дизайнерское решение, которое действительно э, удачно разделяет э, открытое пространство на две как бы, зоны. Также хочу обратить внимание на качественную бытовую технику, встроенную, и на покрытие. Это натуральный паркет. Не здесь великим плюсом через зоны я на явность полночино и Додатково хочу відмітити, що дійсно техніка на рівні. Медіазона у нас представлена не лише плазмова панель, тут також є будована акустична система, кондиціонер, що досить важливо у наші часи. Ну і взагалі кухня виглядає досить компактною, утім високотехнологічною. Я, як жінка, яка любить готувати, безусловно хочу відмітити цю кухню великим кількістю количеством. Плюсів. Мені дуже подобається техніка. Также мне нравится цветовое решение штора, оно также дополняет, это теплый и приятный цвет, и свет тоже восхитительный. Пани Ольга, наша подружка и сейчас мы увидим первую из двух санитарных жан Ольга, вашему вниманию предлагается первый санузел в этой квартире. Хочу обратить ваше внимание на очень качественный кафель и сантехнику испанского производства, хочу отметить. Также очень красивый натяжной потолок с точным освещением. Большое зеркало. И изюминка этого самозвала и этой квартиры – это сауна, которая установлена с учетом всех норм безопасности. И если вы арендуете именно эту квартиру, сможете насладиться этой полной степени Да, эта квартира порадовала меня наличием сауны. Это замечательно для здоровья, для всей семьи. А также большое зеркало является плюсом. Одразу на протисанитарной зоны. Зараз за наша мы спали. находится перша из кимна данной квартиры. Ну, давайте подивимось, для чего она прозначается. Мы находимся в первой комнате. Как вы видите, здесь очень много света. Я думаю, вы обратили уже внимание на это. Это особенность квартиры. Есть современный диванчик, который раскладывается. Современная мебель. Очень удобный. Эта комната рассчитана как кабинет, но ее нетрудно переоборудовать и больше адаптировать для ребенка школьного возраста. Подключен интернет, Wi-Fi. Есть большой плазменный телевизор. Великолепный вид из окон открывается благодаря высокому этажу. Мне очень нравится, особенно теплые стены и сочетание мебели в цвете Венги. Я не сомневаюсь, что моему ребенку это понравится и Ничего страшного, что здесь как бы более, скажем, э, как, как взрослый, можно сказать, стиль Но для него, ему бы это очень понравилось Здравствуйте, давайте будем продолжать Еще мы побачим зараз. Теперь мы увидим основной санузел Запрошу, и ты нас туда. Пойдемте Ольга, мы находимся в основном в санузле Оригинально сделано, что здесь умывальник разделен на две части Большое зеркало Качественная сантехника, ванна-джакузи и душевая кабина. Отдельно э, есть зона постирочная, которую не видно, вот, то есть она спрятана, и это тоже является плюсом этого санузла. Потолок натяжной, также много света. Мне очень нравится особенность еще того, что пол с подогревом, это просто великолепно. Сейчас с нами нет моего мужа, но я безусловно думаю, что ему бы это очень понравилось. Зараз мы с вами по большому стане в данной квартиры. Нем, стане спальня. Хочу обратить ваше внимание на очень удобную кровать с ортопедическим матрасом. Также есть большой плазменный телевизор. И, немаловажно, большой вместительный шкаф купе и отдельно гардеробная комната. Безусловно, я очень счастлива, что здесь большая гардеробная и шкаф купе огромный. И цветовая гамма, как всегда, все сделано в одном стиле. Все гармонійно, замечательно. Ну що ж, на цьому огляд об'єкту номер один я оголошую завершено. Дізнаємось, яке враження справила оглянута квартира на Ольгу. Мені подобається місце розположення даного будинку. Дійсно, знаходиться в центрі, так як я і хотіла. Само здання безпечне. І я звернула увагу на датчики руху в квартирі. Дуже подобається дизайн, Ненавязчивый, легкий, все в пастельных тонах. Высокие качества ремонта, это действительно стоит обратить внимание. И сантехника, потому что всегда можно проверить на самом деле любую квартиру именно по сантехнике. Мне нравится пространство. Думаю, что моя семья будет очень довольна, если действительно мы поселимся здесь. И по системе я бы сказала, что я бы дала 10 баллов этой квартире. Об'єкт номер 2 Трикімнатна квартира на 11-му поверсі 22-поверхового будинку, що знаходиться по вулиці Жилянській, 59, загальна площа 130 квадратних метрів, висота стелі 3 метри, сучасні меблі, нова побутова техніка, два санвузла, обудована шафа, гардеробна, акваріум, сигналізація, охорона будинку, відеоспостереження, окремий фасадний ухід. Вартость ренды включена цена парку месяца у підземному паркингу. Орендна вартость 28 тысяч гривен на месяц. Ольга, мы находимся в прихожей. Вы можете видеть, что сделан качественный евроремонт, много света. Хочу обратить внимание на оригинальные люстры, потолок с переходом. Очень интересная подсветка. Зона разделена на две части. Кафель на полу и качественный ламинат. Здесь вы можете видеть видеодомофон и систему сигнализации. Квартира к ней подключена, поэтому в плане безопасности эта квартира очень э, хороша. Когда я просто зашла и меня поразило это пространство, здесь очень много света. И не просто тот, тот свет, который сейчас включен, а также очень много дневного света. И это наполняет эту комнату, делает ее светлой. И аквариум, я тоже отметила, восхитительно выглядит в интерьере в этом. А нравятся переходы арок, которые повторяют не только дизайнерский потолок, но и также на полу переход между плиткой и непосредственно ламинатом. А также я люблю эту гамму. Замечательно. Из прихожей мы можем попасть в гостевой санузел, в котором стоит душевая кабина, качественная сантехника, испанский кафель. Мне очень понравился гостевой санузел. Видно, что все сделано качественно и также использованы качественные материалы. Это очень важно для меня и моей семьи. Также есть кладовая комната и большая гардеробная вместительная, которая может использоваться как для верхней одежды, так и для некоторых вещей гардероба. Я бы хотела отметить эту гардеробную. Она действительно интересно сделана. Я думаю, что для моей семьи и всей нашей одежды найдется здесь место. Прямо напротив нас находится гостевая часть на квартиры. И сейчас пропоную побачить ее ближе. Ольга, мы находимся в гостиной, которая условно отделена от прихожей замечательным аквариумом с рыбками. Вся гостиная разделена на две зоны. Зона кухни, вы видите, что современная встроенная кухня со всей бытовой техникой. Удобный стол. И взгляд притягивает великолепный панорамный вид на центральную часть города. Также есть зона для гостей великолепным диваном, большим плазменным телевизором, современной мебелью. Хочу обратить внимание, что есть также кондиционер и большой балкон. Я вообще отзначил наявность двухривневой стели. Дуже стильный Светильники. но ну, я в дуже велику кількість світла, не лише штучного и природного, благодаря большому векну и благодаря выходу на лоджию. Хочу сказать, что здесь невероятно уютно и комфортно. Вот ощущается э, гармония. Здесь мне бы хотелось жить, там, готовить здесь и встречать своих замечательных друзей. Здесь восхитительное место и пространство, и дизайн. Мне очень нравятся эти решения. Давайте мы будем продолжать наш огляд, что мы увидим сейчас. Сейчас мы увидим спальню. Мы находимся в первой комнате, которая может быть как спальней, так и кабинетом. Здесь вы видите современную мебель, много полок, диван, который раскладывается, и кресло также раскладывается. Хочу отметить, что также есть выход на лоджию, с которой открывается великолепный вид, и особенно он впечатляет в вечернее время. Да, я думаю, что эту комнату мы бы переделали под детскую. Здесь удобно, уже есть хороший стол и спальное место. Лишь ну, всего лишь нужно было добавить некоторые элементы, которые бы сделали и превратили бы этот кабинет действительно в детскую. И мне нравится то, что здесь есть индивидуальная лоджия для этой комнаты. Ну, я думаю, что эта квартира найдет еще несколько родин, мы можем вас удивить. Мы сейчас продолжим обзор Санитарная зона номер два. основные санузел этой квартиры. Мы находимся в основном в санузле, где вы можете видеть качественный кафель на стенах и на полу, пол с подогревом, итальянская сантехника, ванная, в специальной нише расположен бойлер и стиральная машина. Из особенностей хочу отметить, что санузел имеет два входа, один из них из хозяйской спальни. Мне нравится то, что это пространство очень большое, и здесь действительно есть все самое необходимое и важное для нашей семьи. Также я отметила для себя отделку. Здесь использовано настоящее дерево в сантехнике и возле зеркал. Большие зеркала. Мне очень нравятся. Единым глянутым на тему момент в где квартира залишается спальня. Зараз мы ее по Сейчас мы находимся в спальной комнате, которая выполнена в светлых тонах, приятных для глаз. Вы видите качественную мебель. Очень удобное спальное место с ортопедическим матрасом. Большая гардеробная, в которую поместится очень много вещей. В комнате есть кондиционер. Комната очень большая, 28 метров. И за счет удачного освещения особенно приятно находиться в этой комнате. Я еще для себя отметила, что за окном прекрасный вид на детскую площадку. Мне нравится то, что в этой комнате большое пространство и интересное цветовое решение обоев. Это фиолетовое с лиловым. А также замечательно, что здесь есть очень большой гардероб. На чем огляд объекту номер два можно оголошивать завершенным. Что про углянутого оселю, скажет Ольга. Мне очень понравился этот дом. Во-первых, он находится в статусном месте. Здесь о, намного усилена охрана, замечательный вид из окна, большие комнаты, интересные о, решения цвета и света. О, наличие двух туалетных комнат, о, большая спальня и два, две гардеробные. Здесь есть все, о, что, в общем-то, я искала для своей семьи. Для даної квартири я б поставила оцінку в 9 балів. Під час перегляду перших двох об'єктів трапилась несподіванка. Квартира під номером 3 була орендована до нашого туди приїзду. Тож Олександр запропонував Ользі ще один варіант житла. Новим третім об'єктом стала двокімнатна квартира на 13-му поверсі 20-ти поверхівки, розташованою за адресою вулиця Шота Руставелі, 44, загальна площа 78 квадратних метрів, ремонт у стилі Модерн, підлога з підігрівом, багаторівнева стеля, повний комплект меблів і побутової техніки, джакузі, душова кабіна, сигналізація, орендна вартість 20 тисяч гривень на місяць. Хочу обратить ваше внимание э, на стильный авторский ремонт. В прихожей мы видим большое э, зеркало. Э, интересное решение – это арка э, из натурального камня. Есть вместительное пространство для верхней одежды. И отсюда э, мы можем попасть в гостиную либо же в санузел. Я взвну вашу увагу на то, что подлога тут мая. Я трохи Я б на ну, досить незвичайні освітлювальні прилади. И хотелось бы дезнаться вашу думку про те, какие чем на вас представляет и на глупоте и Сразу видно, что здесь поработал дизайнер и создал уютную и приятную атмосферу. Арка необычайно разделяет эти два пространства. С одной стороны, действительно находишься в коридоре, но также уже можешь видеть, что же там находится в гостиной. Интересно? Давайте это с початку почному из санитарной зоны. Хочу обратить ваше внимание на великолепную ванну джакузи. Есть также стиральная машина, водонагревательный бойлер, стильная сантехника, великолепный кафель и есть также душевая кабина. Я зазначу, что в данном помещении подлога тоже имеет подогрев. Мне очень нравится освещение в этой комнате, и она довольно большая, просторная. Очень приятный выбран кафель, он матовый. И очень приятное сочетание с полом гармонирует. Пространство большое, приятно. Мы будем продолжать по дорожке квартиру. И сейчас до вашей уважаемой гостевая зона. Витальная, суммированная из кухни. Сейчас мы находимся в гостевой части этой квартиры и хочу обратить ваше внимание на Великолепную стильную мебель, которая здесь находится. Также хочу обратить внимание, что на полу у нас качественный ламинат, великолепный потолок с элементами перехода, натяжной потолок, красивое точное освещение, есть кондиционер и великолепный вид, который выходит на главную спортивную арену нашей страны. Очень гармоничная и уютная. Мне очень нравится это точное освещение, действительно создает невероятный комфорт. Данная частина квартиры выделяется на две жены. Кухонная зона два шейва. Перед нами кухонная зона. Вы видите современную встроенную мебель, выполненную специально для этой квартиры под заказ. Есть вся встроенная бытовая техника хорошего качества. И интересно то, что сочетается полноценный обеденный стол с барной стойкой это может быть очень удобно в обиходе. Значит, уже знакомы нам стеля с элементами точкового освещения и натяжной стелле и, значимо уже знакомый нам края На этой кухне действительно уже хочется готовить и эта барная стойка она добавляет некой романтики в этом месте. Гадаю, наша героїня не менш почуватиметься і у спальні. Зайшовши до неї, одразу опиняємося перед гардеробною, що являє собою досить велику, зручно і якісно облаштовану кімнату. Хочу також звернути увагу, що е, виповнене дуже качественне освіщення. Є кондиціонер, плазмі телевізор і, звісно, з ортопедичним матрасом. Не будемо забувати про те, що е, ми маємо приліжкові. Тумби ми маємо спеціальний такий комод, який можна використовувати у якості туалетного столику, тому що тут, в принципі, дзеркало є. Слід зазначити, що підлога у нас тут теж високоякісний якісний ламінат, і звичайно, великим плюсом цієї спальні є вихід на лоджію з тим самим краєвидом, який ми вже сьогодні. Мне кажется, что в этой спальне действительно есть все, что должно быть в настоящей спальне. Также хотела бы отметить еще раз дизайнера, потому что здесь настолько все тонко перекликается то есть и мебель, и даже замечательные красивые картины на стене. И это все подчеркивает и еще добавляет дополнительный уют и комфорт этой спальне. Мне очень нравится. этом мой взгляд объекту номер 3. Уголошиваем завершен. Пани Ольга, ваши меркувания с приводу оглянутого помешканья? По местонахождению эта квартира мне нравится больше остальных. Здесь восхитительная атмосфера, здесь чувствуешь себя действительно хозяйкой. И каждая деталь, каждая мелочь ощущается, что она на своем месте. Здесь невероятно точно разделены пространства, гамма, одна дополняет другую это просто невероятная квартира, и но ну, мне очень жаль, что она не подходит только по одной причине, что здесь нет места, а еще одна комната для моего сына. Но в целом я бы поставила этой квартире 9 баллов, даже 9,5, потому что у нее невероятно много преимуществ. И нарешті с але профессийный огляд, резюме побаченных сегодня квартир. Слово эксперту. Из преимуществ первой квартиры хочу обратить внимание, что э, сделан качественный авторский ремонт с использованием э, очень стильных материалов. Квартира выглядит современно и очень уютно. Расположена в центральной части города. М -м -м, хорошая инфраструктура. И также можно отметить, что в стоимость входит... Закрепленное паркоместо в подземном паркинге. Вторая квартира запомнилась э, тем, что великолепный статусный дом. Э, в плане безопасности квартира очень хороша. Очень хороший метраж в квартире, 130 метров. И очень удачно подобраны цвета в квартире. Квартира выглядит очень уютно. И третий вариант э, идеален для э, небольшой семьи. Квартира очень уютная, в ней хорошая энергетика и расположена э, в центральной части города. Особенно может быть интересно людям, увлекающимся футболом. Ми дісталися фінальної крапки нашої програми. Позаду залишився увесь нелегкий процес огляду трьох об'єктів. І зараз ми з'ясуємо, що обирає пані Оля одну із запропонованих сьогодні квартир. Отже, Ольгу, сьогодні ви побачили три помешкання. Об'єкт номер один. Трикімнатна квартира на 12-му поверсі 26 поверхівки, що стоїть за адресою вулиця Щорса, 32 Г. Загальна площа 114 квадратних метрів. Орендна вартість 30,5 тисяч гривень на місяць. Об'єкт номер 2 Трикімнатна квартира на 11-му поверсі 22-х поверхового будинку, що знаходиться по вулиці Жулянській, 59. Загальна площа 130 квадратних метрів. Орендна вартість 28 тисяч гривень на місяць. Об'єкт номер 3 Двокімнатна квартира на 13-му поверсі 20-поверхівки, розташована за адресою вулиця Шота Руставелі, 44. Загальна площа 78 квадратних метрів. Орендна вартість 20 тисяч гривень на місяць. Из всех квартир, которые мы сегодня посмотрели, больше всего мне понравилось первая. Замечательное место хорошая безопасность на высоком уровне, очень восхитительный дизайн и все большое, то есть большое пространство, большая квартира. Есть комната и для ребенка, как я хотела, и замечательная спальня, и два, две комнаты санузла. То есть эта квартира поразила меня, и я выбираю именно ее. Я поздравляю вас с прекрасным выбором. Вручаю вам сертификат нашего агентства со скидочной картой на услуги и предлагаю проехать к нам в офис для подписания необходимых документов. Я вам дякую за участие в программе. Бажаю вам у Невиосейле жить и добра наживать. И вам тоже дякую. На все доброе. Наша героїня свій вибір зробила. Але ще два побачених сьогодні об'єкти залишаються поки що без своїх орендарів. І їхніми тимчасовими власниками може стати будь-хто із телеглядачів. Для цього треба зателефонувати за указним номером телефону до агентства нерухомості Парклейн. До речі, набравши саме цю комбінацію цифр, ви можете здати, орендувати, продати або купити будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотіти замало, варто діяти. З вами була програма Нова адреса. Побачимо! У наступній програмі ми продолжим знайомство з київською нерухомістю.